При выращивании лимона в комнате, значит, листья выделяют фитоцинды, которые убивают болезнетворные микроорганизмы, улучшают среду и практически человек не поддается простудным заболеваниям. Лимон, как вечно зеленое растение, значит, постоянно находится в листве. Лист примерно живет 2-3 года при благоприятных условиях до 4 лет, постепенно меняя друг, друг друга. Значит, плод поспевает в течение 9-12 месяцев, что характерно, это единое дерево, где плод может висеть до нескольких лет. Значит, поспел, бой не сорвали, плод начинает зеленеть, через год начинает опять желтеть и можно употреблять его опять в пищу. Но при этом шкурка немножко будет утолщаться. Ну, этим сдохнуть нельзя. Значит, те лимоны, которые мы привыкли видеть в магазинах, значит, они могли быть сорваны с дерева и год назад, и полтора года назад. То, кто вкус домашнего лимона, это ни чем не передать вкусом магазинного лимона.